Ну, пошли гулять. Ты же хотел? А ты чё такая грустная? Давай я тебе потом расскажу. Фу-фу. Ну ладно, давай позже, если хочешь. Парочка. А из-за чего грустишь? Да я волнуюсь из-за твоих родителей. Они же меня не видели. Не видели? Ну здравствуй, сынок. Ну здравствуй, папа. И лучше ты уходишь. Что? Уходить? Ты совсем охренел? Да, ты не видишь, я тут с барышней. Если ты все испортишь, я тебя убью или задушу. Ты не забыл, что ты не только тут с крыльями, а ну все молчать. А? Что вы делаете? Где моя жена? Узнаешь куда, если ты когда-то туда же пойдешь. Что? Нет. Спасите. Мои силы. Что с ней? Что? Мои силы. Нужно ее, наверное, отнести домой. Зря я затеял эту гулянку. Ну, что ж, пошли. Срочно, горничная, что вам надо? Она истратила силы и не может теперь ходить. Вот ей трость, если она не может. Спасибо. Мне она очень нужна. О, какие милые. И зря я их хотела уничтожить. То есть его. Он такой милый. Спасибо большое. Надо ее переодеть. В пижаму. Нужно с ней тоже спать, а то так и хочется. Сердечко. Сердечко. Кушать. Родители скушать. Что? Родителей скушать? Родителей скушать, я Дема. Родителей скушать? Стой, подожди, что, лунатик? Родителей скушать. Стой. Родителей скушать. Стой. Да, я родители, идем. Родитель скушать. Что? Родителей скушать? Она что, лунатик опять? Она что, случилось? Она что, снова лунатит? Пошли лучше. Ладно, завтра им расскажу, что обозначает лунатизм. Идем. Да, ешь родителей своих. Пошли. Повернусь-ка. Повернусь, а то мне так неудобно. Снова сердечко. Всем пока и извините за посторонние звуки. У меня ремонт идет. Если вам не понравилась озвучка, не хейтите, пожалуйста. Всем пока.